So big and loud, I jump so high, I touch the clouds. Whoa, oh, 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 oh. I stretch my hands out to the sky, we dance with monsters through the night. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back, whoa, I'm never gonna give it up. No, please don't wake me now. This is gonna be the best day of my life, my life. This is gonna be the best day of my life, my This is gonna be the best day of my life. Дамы и господа, приветствуем вас на торжественной церемонии открытия международных соревнований по вольной борьбе памяти заслуженного тренера ЯССР, РСФСР, СССР Дмитрия Петровича Коркина, посвященных столетию образования Якутской АССР. Ladies and gentlemen, we're glad to welcome you on the opening ceremony of International Freestyle Wrestling Competition of the honored coach of YSSR, RSFSR and USSR, Dmitry Korkin, dedicated to the 100th anniversary of the formation of the YSSR. Добрый вечер, уважаемые гости и участники международных соревнований по вольной борьбе памяти
заслуженного тренера ЯССР, РСФСР, СССР Дмитрия Петровича Коркина. Good evening, dear guests and participants of the International Freestyle Wrestling Competition. Начинается торжественная церемония открытия международных соревнований по вольной борьбе памяти заслуженного тренера ЯССР, РСФСР, СССР Дмитрия Петровича Коркина, посвященных столетию ЯССР. We begin the opening ceremony of the International Freestyle Wrestling Competition of the honored coach Dmitry Korkin, dedicated to the 100th anniversary of the formation of the USSR. Человек – наследие, бессоветная любовь к родине, служение народу, любовь и вера в свое дело – это память о Дмитрии Коркине. Внешняя суровость, нацеленность на высокий результат и искренний душевный подход к каждому воспитаннику – самое ценное, что было в нем. 2 олимпийских чемпиона, серебряный призер Олимпиады, чемпионы России, Советского Союза, Европы и мира – это память о нем на века. Оттачивание мастерства и мужества, раскрытие тайн вольной борьбы, бесценные уроки становления личности, уникальная многогранная тренерская работа Коркина. Наследие выдающегося тренера, новые перспективы, новые победы – это наше будущее.
Благодаря выдающемуся педагогу, заслуженному тренеру Якутской АССР, РСФСР, СССР Дмитрию Петровичу Коркину, Якутия уже многие десятилетия назад закрепила за собой право считаться одним из главных центров развития вольной борьбы в России и в мире. А проведение международных соревнований по вольной борьбе в городе Якутске стало верным тому доказательством и доброй традицией. Достижение максимально возможных спортивных результатов, рекордов и побед являют собой высший образец служения родному Отечеству, становятся общенациональным достоянием, вносят неоценимый вклад в поддержание и укрепление в России авторитета на международной арене, способствуют созданию мирного общества на земле. Вольная борьба – это гимн гармонии одухотворенного разума, воли и физического совершенства человека. Для торжественного открытия международных соревнований по вольной борьбе памяти заслуженного тренера Якутской АССР, РСФСР, СССР Дмитрия Петровича Коркина приглашаются Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев, For the grand opening of the International Freestyle Wrestling Competition are invited the head of the Republic of Sakha-Yakutia, Mr. Aysen Nikolaev, президент Олимпийского совета Республики Саха-Якутия, воспитанник Дмитрия Петровича Коркина, олимпийский чемпион Павел Павлович Пенигин, the President of the Olympic Council of the Republic of Sakha-Yakutia, pupil of Dmitry Korkin, Olympic champion Mr. Pavel Penigin, главный судья соревнований Анатолий Алексеевич Ковалев, the chief judge of the competition Mr. Anatoly Kovalov. Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. The floor is given to the head of the Republic of Sakha-Yakutia, Mr. Aysen Nikolaev. Ытыктабыллах, сақам серен, жаны әргеті, ырақтан чуғастан кәлбет, күнді өлжіттар, тұстуқтар, тренердар, бұқа барығытын бүгін сақа әрен кейін қоратығар, жоқуызқа қораққа, екі ғыл болан баран, бейгі ұлу кейбетігер Дмитрий Петрович Коркинған Аллах, ағын дойдутағы тұсту турнира ғалымытынан итейтік істейіне кәғардәребін көңілі. Дорогие друзья, спортсмены, тренеры, от всей души поздравляю вас с началом 13-го международного турнира по вольной борьбе, посвященного памяти великого сына якутской земли Дмитрия Петровича Коркина. С 19 года причин, в первую очередь из-за ковида, у нас турнир не проводился. И вот, наконец-то, несмотря на политические потрясения, экономические потрясения, сегодня здесь, в Якутске, в нашей столице Республики Саха-Якутия, собрались сильнейшие борцы не только России, но, можно и сказать, всего мира. Дорогие друзья, Дмитрий Петрович Коркин был выдающимся человеком. Именно благодаря его подвижническому таланту, благодаря его работе о якутской вольной борьбе узнал весь мир. И с тех пор школа якутской вольной борьбы известна всему миру. И сегодня мы здесь встречаем представителей 13 стран, 193 борца
выйдут сегодня и завтра на ковер здесь, в зале «Триумф», посвященной победе воспитанников Дмитрия Петровича Коркина в 1976 году на Монреальской Олимпиаде. Я благодарю всех спортсменов, тренеров, которые, несмотря ни на какие преграды, нашли возможность и приехали к нам в Якутск на турнир памяти Дмитрия Петровича Коркина, который в этом году проводится в честь столетия Якутской автономной Советской Социалистической Республики. Дорогие друзья, я уверен, что и сегодня, и завтра мы увидим на ковре замечательные, бескомпромиссные схватки. Сегодня и завтра сюда выйдут на ковер величайшие борцы современности. Но, конечно же, я уверен, что и зажгутся новые звезды, которые прославят и нашу республику, и нашу Россию, весь борцовский мир. Пожелаем хороших, красивых, бескомпромиссных схваток. Пусть победа будет за сильнейшим. Спасибо. 13-е международные соревнования памяти Дмитрия Петровича Коркина объявляю открытыми. Начинаем церемонию вручения наград Республики Саха-Якутия. Указ главы Республики Саха-Якутия за вклад в развитие спорта высших достижений и высокие спортивные результаты в 2022 году наградить знаком отличия «Гражданская доблесть» Егорова Владимира Дмитриевича, чемпиона Европы по спортивной борьбе 2022 года, спортсмена-инструктора по вольной борьбе Республиканского центра спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия. Объявить
благодарность главы Республики Саха-Якутия Рассадину Виктору Сергеевичу, чемпиону международного турнира по вольной борьбе серии Гран-при Иван Ерыгин 2022, спортсмену-инструктору спортивной сборной команды Республики Саха-Якутия по вольной борьбе, Республиканского центра спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия. Объявить благодарность главы Республики Саха-Якутия Григорьеву Эдуарду Захаровичу, бронзовому призеру чемпионата Европы по спортивной борьбе 2022 года, спортсмену-инструктору по вольной борьбе Республиканского центра спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия, глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. Дмитрий Петрович Коркин внес неоценимый вклад в развитие вольной борьбы в Якутии. Его тропа пролегла к самым большим городам мира, тропа, которая имеет начало, но не имеет конца. По этой спортивной борцовской дороге еще не раз пройдут много талантливых якутских ботуров, даря радость победы народу Саха. Сегодня в зале присутствует супруга Дмитрия Петровича Александра Семеновна. В знак признательности примите эти цветы. Dmitry Korkin made an invaluable contribution to the development of freestyle wrestling in Yakutia. His path ran to the largest cities in the world, a path that has a start but no end. Many talented Yakut wrestlers will pass on this wrestling road more than once, giving the joy of victory to people of Sakha. Слово предоставляется президенту Олимпийского совета Республики Саха-Якутия, воспитаннику Дмитрия Петровича Коркина, олимпийскому чемпиону Павлу Павловичу Пенигину. The floor is given to the President of the Olympic Council of the Republic of Sakha-Yakutia, the Olympic champion, Mr. Pavel Penigin. Вастабуллах, бейге Илдаргамыт, Асен Сергеевич, күнді тұстуыны тапташылар. Бұққа бары дарабаларын. Уважаемый Асен Сергеевич, дорогие любители вольной борьбы, сегодня у нас праздник спорта, праздник борьбы в честь нашего великого тренера Дмитрия Петровича Коркина. Мы, любя Дмитрия Петровича, назвали Бетрюевич. У меня многие люди спрашивают, в чем сила и уникальность Дмитрия Петровича? Я отвечаю образно, простым языком. Он создал такую крепкую фундамент, который называется Якутская школа борьбы, которая не только выдержит нашу любимую Малаган, а целый небоскреб. И мы, его ученики, поднимались в вершины этого небоскреба, который называется Олимп. Еще вторая сторона нашего Дмитрия Петровича, он создал такую систему, правильную структуру, начиная воспитателя детского сада, учителя школы, завуча, директора и руководителя района, Черепчинского района. Все были единомышленниками. И каждый внес свою лепту. И быстро пошла успеха наших ребят, моих старших братьев. Еще его величие – это не только воспитать чемпиона, а патриотов своей любимого края, своей страны. Многие сотни, тысячи ребят стали достойными гражданами своей нашей республики Саха-Якутия. В заключение
хочу пожелать Арбарджаммар Хатпиди Тузбеатер еще здоровья, Яллах, Саргулах, Аллаху. Слово предоставляется главному судье соревнований, судье международной категории Анатолию Алексеевичу Ковалеву. Now the floor is given to the Chief Judge of the competition, Mr. Anatoly Kovalyov. Уважаемый Айсен Сергеевич, Павел Павлович, оргкомитет по проведению всероссийского турнира памяти Дмитрия Петровича Коркина, заслуженного тренера ЯССР, РСФСР и Советского Союза. От имени судей и судейской коллегии хочу поприветствовать участников, зрителей, тренеров, судей с открытием этого турнира и довести информацию. На наших соревнованиях участвуют 193 спортсмена, 13 государств, 28 республик. Также 3 заслуженных мастера спорта, 23 мастера спорта международного класса, более 50 мастеров спорта, остальные кандидаты в мастера спорта. Хотел бы сказать, что Республику Саха-Якутия, благодаря Дмитрию Петровичу Коркину и его воспитанникам, знают не только в России, в странах СНГ, Советского Союза, но и во всем мире. Это выдающийся был тренер и оставил хорошее наследство после себя. От имени судей хочу поблагодарить болельщиков. В Республике Саха-Якутия очень хорошо знают правила и ценят, и правильно оценивают оценки. Сегодня я наблюдал за аплодисментами и овациями, которые были выделены в честь борцов. Спасибо вам большое. От имени судей хочу сказать, что судьи объективно оценят все соревнования и выявят действительно сильнейших. Победит сильнейший. Спасибо. Вас приветствует государственный ансамбль скрипачей «Виртуозы Якутии».
виртуозы Якутии. Эти международные соревнования вознесут на пьедестал почета имена достойнейших борцов, откроет им дорогу в большой спорт и станет первой ступенью достижением вершин Олимпа. Уважаемые спортсмены, участники соревнований, сердечно поздравляем вас с открытием международных соревнований по вольной борьбе. Впереди жаркие дни баталий, поединков и блистательных побед. Желаем всем спортсменам удачи и честной борьбы. Пусть победит сильнейший. Dear participants of the competition, we cordially congratulate you on the opening of the international competitions. Ahead, we will have hard days of battles, sharp games, and brilliant victories. We wish all the athletes good luck and honest wrestling. May the strongest win! Уважаемые любители вольной борьбы, уважаемые спортсмены, гости, на 3 коврах квалификационные поединки. Ladies and gentlemen, we continue the qualification rounds on the mat A, B, and C. На ковре А спортсмены весовой категории до 65 килограммов. Борьба в 1/4 финала. Приглашаются Владислав Койко, Беларусь, Абдулмазхуд Худиев, Дагестан. To the mat A are invited for one quarter-final round in the weight category of up to 65 kilos Vladislav Koika, Republic of Belarus, Abdulmajid Kudiev, Republic of Dagestan. На ковре Б пройдут поединки весовой категории до 74 килограммов. Борьба в 1/4 финала. Приглашаются Станислав Свинобоев, Саха-Якутия, Россия, Яхор Акулич, Беларусь. To the mat B are invited the athletes in the weight category of Добрый up to вечер, друзья, 74 добрый kilos вечер, in дорогие quarter-final любители rounds. спорта. Станислав Вы только что увидели церемонию открытия 13-го международного турнира по вольной борьбе памяти Дмитрия Петровича Коркина. И у нас совсем скоро начнутся полуфинальные схватки. 1/4 финала. Да, всех, сейчас. всех приветствую, друзья. Вот. 1/4 финала начнется, получается, на 3 коврах. Вот. Ждем любимчика, так сказать, публики Республики Саха-Якутия Станислава Свинобоева. Вот. Международная у нас схватка будет. В 1/4 финала он встретится с белорусом. Так, Егор Акулич, я так понимаю, да? Егор Акулич. И сейчас на всех 3 коврах 1/4 последние схватки. Ну а потом уже начнутся полуфинальные схватки за выход в финал. Все финальные поединки мы увидим завтра. Также на телеканале НВК Саха, телеканале Мамонт, в приложениях НВК Саха. Ну и, конечно же, в социальной сети ВКонтакте, тоже в сообществе НВК Саха телекомпании. Также В общем, на да. YouTube-канале. Да, на YouTube-канале можете ЦСК глянуть. Триумф тоже можете увидеть все 3 ковра в прямом эфире. С вами комментаторы Степан Крижановский и Степан Посельский. Вот мы с утра уже 6 часов успели провести прямого эфира, и сейчас будем идти на рекорд, наверное, потому что еще очень много схваток остается. Как минимум мы сейчас увидим четвертьфиналы, а потом уже полуфинальный, то есть 20 схваток мы с вами увидим, да, то есть 10 весов, каждый по 2 полуфинала, так что еще 20 схваток после того, как мы завершим четвертьфинальные 5 пар. Итого мы с вами сегодня вечером увидим 25 схваток. Да, 25. Высочайшего уровня конкуренция у нас. Те, кто видели нашу дневную трансляцию, я думаю, что в этом убедились. И, конечно, это просто
турнир, который, ну, действительно стал украшением, наверное, да, спортивного года не только в нашей республике, но и в России, если не сказать в мире, да, Да. потому что действительно очень много ярчайших схваток, и ждем схватку Станислава Свинобоева и Да. Егора Акулича. Да, Егор Акулич, Станислав Свинобоев, Центральный свисток. ковер. Первый период. Поехали. Первую схватку очень уверенно выиграл Станислав Свинобоев. Вот, технически закончил. Сейчас посмотрим вторую схватку. В группе у него уже вышел в полуфинал Курбан Шираев, дагестанский борец. Вот, полуфинальная встреча будет очень жаркая. Если сейчас удастся Станиславу Свинобоеву пройти белорусского спортсмена. Интересная международная схватка. Пока центр ковра занял Станислав Свинобоев. Вяжет ручки, отключает одну ручку. Так, свисток. Активней судья просит активней действовать борца в синем трико. Да, напомним, что это весовая категория до 74 килограммов, в котором выступают звезды первой величины. Это и олимпийский чемпион Заурбек Сидаков, и чемпион Европы наш Курбан Шираев. Так что высочайшая конкуренция в этой категории. Мы ждем выхода нашего борца в полуфинал, и где он бороться будет именно с Курбаном Шираевым. Да, по Станислава. сетке развели. Заурбек Сидаков в верхней сетке, а Станислав Свинобоев и Курбан Шираев идут по нижней сетке. И пока уверенно проходят всех своих соперников. Ну, пока счет 0-0, но Activity Time висит на белорусском спортсмене. Если он в течение уже все, 1 секунда. Вот, пролетели 30 секунд, и 1-0 Станислав Свинобоев ведет в счете. 2 минуты пролетело. 1-0 всего разница сейчас в счете. Но мы видим спортсмен из Беларуси такой не очень удобный, вязкий тоже, да, и высокий. Ох, как хорошо парень, прошел в и ножку, 1 балл. выталкивает. 2-0. Не стал раздумывать, выталкивать в центр, еще что-то, сразу просто прошел в ножку и вытолкнул за ковер, не стал тратить силы. Ну, иногда такое тоже бывает оправданно, да? Да, конечно, он уже подстраховал Activity Time себе во втором тайме, если даже... Вот. И еще. Ой, еще как... Чуть в опасное положение да, сейчас. думал, не прям поставил. Переворот будет. Ну вот да, вот стоял. как раз высоты роста, да, то есть у него такие, скажем, рычаги тоже длинные и неудобно. Да, Станислав первый период, я думаю, тоже подстраивается чуть-чуть под оппонента. Проходит ножку, опять выталкивает. Молодец. Балл есть. 3-0 ведет Станислав. Помаленечку, но уверенно набирает себе очки. Набирает баллы. Опять же напомним, Станислав является двукратным победителем молодежного первенства России. Да, на последнем чемпионате он уверенно всех выиграл. И на сайте Федерации борьбы было голосование ВКонтакте. И вся Россия, ну, большинство проголосовало именно за Станислава Свинобоева, и он стал лучшим борцом турнира, ну, чемпионата России. Вот. И очень интересно посмотреть. Выиграл Россию он в 70 килограмм и перешел в новую весовую категорию, вот, 74 килограмма. Да, олимпийский вес 74 килограмма, где сильнейшие борцы, и как часто называют этот вес, королевский вес, да, где самая высокая конкуренция не только у нас, конечно, в России, а вообще в мире, да. И как мы видим, трибуны, очень много действительно зрителей, и в вечерней программе, конечно, тоже, и с утра, вот прямо с 10 утра, с самого утра. Практически битов, да, все центральные трибуны, они переполнены, и сидят много. Даже на боковушках тоже, вот тоже сидят тоже. Так, второй период, 3-0, Станислав выигрывает и тоже также начинает активно второй период, держит центр, вот, вяжет соперника, отключает ему кисть, вот он вот локоть отключил,
общем-то, и кисть придерживает. В общем, пока 2 раза он уверенно прошел в ножку уже возле ковра и забрал по баллу. Да, если успешно завершит для себя этот поединок Станислав, то этим вечером мы сможем его увидеть уже в противостоянии за выход в финал в этой весовой категории. Конечно, совсем молодой еще Станислав Свинобоев, но, конечно, многого от него требовать сейчас. Думаю, что нет смысла, но, конечно, мы радуемся от того, что у нас появляется такой перспективный борец, который прогрессирует, да, и будет интересно просто посмотреть его уже в противостоянии с сильнейшими борцами Европы, да, вот планеты, посмотреть. можно сказать. Да. Да. Заурбек Сидаков собственной персоной будет тоже сегодня покажет свое мастерство, порадует публику. Да. Уже дважды он трижды, да, выиграл. Ну, он первый круг, получается, пропустил квалификацию. Да, дважды. И да, два круга выиграл. Вот. Уверенно тоже выиграл, хоть в конце опасный момент создал ему соперник, так Алексей, Боровицкий. Боровицкий немного придержал на лопатках, но было мало времени, и высоко одну лопатку поднял Заурбек Сидаков, и, в принципе, ну, туше там не было, но опасное положение было, это точно. Да, согласен. Ну и мы, конечно, отдали дань уважения Алексею Боровицкому, Да, смелому человеку, это действительно так, да. С первых секунд начал прям борьбу навязывать свою, пытаться что-то сделать. Ну, опытный Заурбек Сидаков, конечно, и ножки отбрасывал, и все действия делал, ничего не давал сделать. И потихоньку набирал баллы. Так, еще 1 балл берет Станислав Свинобоев. Счет у нас становится 4-0. Уже, в принципе, приличный такой отрыв. Здесь уже оппоненту нужен какой-то бросок. И еще начинает дальше атаковать. Ведет в счете, не застаивается. Хотя остается 10 секунд, в принципе, можно выждать. Но Станислав продолжает нагружать соперника. Посмотрел. Ну и все. Выходит в полуфинал. Да. Станислав Свинобоев. Публика довольна, это понятно. Полуфинал в 74 килограмма нас ждет очень жаркий. Здесь встретится Станислав Свинобоев и чемпион Европы Курбан Шираев. А по верхней сетке у нас уже вышел финал Заурбек Сидаков и Тимур Бежоев. Тимур Бежоев, надо глянуть. Мы его... Полуфинал вышли, да? Все, да. Тимур Бежоев по верхней сетке и Заурбек Сидаков, а по нижней Станислав Свинобоев и Курбан Шираев. Ждем мы выхода Владимира Егорова, чемпиона Европы. Представляет он Македонию, легионер сборной Македонии, Республика Саха-Якутия, воспитанник Амгинской школы вольной борьбы. Да, сегодня показал очень хорошую борьбу, И вот, порадовал. Да, его соперник из Ирана Ибрахим Исмаил Элахичуран. Но мы, как мы со Степаном как мы со Степаном уже сказали, с виду иранец очень молодой, но очень крепкий, уверенный и техничный. Да, вообще все борцы из Ирана сегодня показали действительно хорошую борьбу, качественную. Как руку, да, пожал, так прям. Настрой серьезный. Настрой серьезный. Ну, Егоров такой борец опытный. Вот. Так. Да, физически иранцы очень сильные. Физика, да, у них на высоте. Мощно так прям
начало схватки прям видно пока по нулям, но прям она очень такая агрессивная, прям жесткие швунги, даже с самого начала так руку пожал, прям вот. Но без авторитетов, да, начал борьбу молодой иранец Аллахачуран. Владимиру сейчас. Но пока занимает центр ринга его соперник. Надо поджимать тоже, показывать свою борьбу. На других коврах, само собой, тоже сейчас очень жарко. Андрей Бекренев, по-моему, да, там... Иванов да? выигрывает, да, 6-0. Андара выигрывает. Да, и Гулан Иванов выигрывает у Андара Аяндая из ТВ. Да. Ну и выходит в полуфинал весовой категории до 57 килограммов. Не, еще 6-0 пока. 6-0, 6-0, да. Ну, близок к этому, скажем так. Да. А у нас пока без оценок. Activity Time тоже показывает. Я так понимаю, да, 30 секунд. Или еще не... Нет, пока еще не засчитали. Да, еще нет, но предупреждение устные дали иранцу. Да. Оба двигаются, оба центр ковра пытаются. Ну, вот иранцу дали синему пассив, отдают Егорову. Все, 30 секунд сейчас будет у него провести активное действие. Да. Если в течение 30 секунд Егоров не сделает активного действия, иранец поведет со счетом 1-0. Ой, хорошо зацепил ножку, друзья. Нет, встал. Видите, руки длинные, рычаги большие. Просто привстал рукой. Да, за спину Да. Так. приходит, да, Аллахачуран. И 2-0 уже в пользу иранского спортсмена, да? Да, еще балл будет за Activity Time. Итого 3-0, да. Да. Совершенно верно. Все, еще Activity Time, и это 3-0. Ой, грузит сильно на накат. Ну... Ну и 30 секунд всего остается до окончания первого периода. Да, иранец молодец, конечно. А иранец у нас, да, с Егоровым. Они идут по верхней сетке, где у нас лидер 61 килограмм, Аббас Гаджи Магомедов. Да. Вот. И в полуфинале, в 1-2, они могут сойтись или Егоров, или иранский спортсмен уже с Аббас Гаджи Магомедов. Тоже не подарок. Тоже, да, не подарок, но опыт у Аббас Гаджи очень высокий. Кстати, Аббас Гаджи Магомедов недавно получил звание официально заслуженного мастера спорта. Самое высокое звание. Чемпион мира, чемпион Европы. Да, чемпион Кубка мира. Кубка мира, да. Да, и многократный чемпион России. Уже трехкратный, да, чемпион Да. России. Итак, 10 секунд остается всего. Владимиру неплохо было бы, конечно, хотя бы балл отклетать, но, видимо, отложим это. Четырехкратный даже у нас. Даже Аббас. четырехкратный, да. Ну да, он и в 57, да, тогда? Или? Да. Да. Так, Аббас Гаджи выходит еще бороться. да, видимо, на ковер. Или, ну, не знаю, в общем, посмотрим. Здесь в программе такого нет, и я так понимаю, что он уже, в общем-то, должен был выйти. Или выходит, да? Вышел Да. бороться. Да, видимо. Так. Да, все правильно. С Кержиком Мангушем из ТВ. А, вот, Выходит он, да, на ковер А. Далее там Федор Постников проведет схватку с Ахмедом Идрисовым, тоже с одним из лидеров наших соревнований. Ну и Андреа Артега Рейнере с Халом Григорьевым тоже на ковре А. Это тоже будет достаточно интересная схватка. Но у нас, конечно, все на 3 коврах. После схватки Владимира Егорова мы посмотрим Арьяна Тютрина с Димчиком Батамонкуевым. Тоже международная у нас встреча. Ну да, оба представляют Беларусь, но тем не менее один из них является
воспитанниками якутской школы вольной борьбы, поэтому мы, в общем, должны будем посмотреть. Так, 3-0 выигрывает иранский спортсмен. Надо Егорову включиться в борьбу. Надо попытаться. О, ногу хорошо, хорошо ногу взял. Так, сейчас будет вставать. Ну, 2 балла. 2 балла хотя бы, есть. Да, есть. И еще 2 балла. Показывает нет, арбитр. Ну, вроде через опасное хорошо положение делал так. Да. В общем, там можно было засчитывать 1, Да, 2, посадил потом, на пятую да. точку, 2 балла и Да, сделал все как правильно. нокаут. Ну, 1 дали, то есть Да. 3-3. Но, в принципе, я согласен, да, вышел уже в партер за спину, и там уже 1 балл Да. дают, а за посадку 2 балла насчитали все-таки. И все верно, да, 3-3. Но уже в выигрышной позиции Владимир Егоров. Минута 35 до конца. Да. Ну, ни в коем Ждем. случае нельзя сейчас пассивничать, надо продолжать с ним бороться. Да, конечно. Вот Владимир Егоров не делал Ух ты, активных 1 действий. балл зарабатывает иранец Элахачуран. Да, расслабляться нельзя ни в коем случае. Да еще времени столько, да? У Владимира хорошую атаку получилось провести. Надо в таком же духе еще провести атаку, если получается. Тем более, все равно он пока проигрывает, и надо 2 балла брать. 2 Да, балла. сейчас уже и близится, и последняя минута схватки пытался пройти в ногу с дистанции, защищается иранец, нагружает соперника, думает Владимир, надо быстрее сейчас думать, быстрее, потому что уже последняя минута, пошел отсчет. Да, сложно пока. Очень хорошо, конечно, взял, сравнял счет. Но вот сейчас снова надо начинать. За 35 секунд до окончания. Степан, как быть? Надо атаковать, надо Конечно, искать да. срочно, надо атаковать. 30 секунд последние пошли. Давай, Надо рискнуть, готовить да. атаку, Володя. Надо хотя бы одну. 20 секунд, меньше 20 Но неплохо, секунд. неплохо, неплохо, давай. Надо вытолкнуть хотя бы. Давай, Владимир. 10 секунд Ай, остается. пошел, Пятый хорошо прошел. ножку. Груди. Крути! Ай, молодец! Красавчик! Красавец! Взял он эти баллы. Держи. Не Ногу давай. держи, не, ногу держи. Свисток, свисток. Всё. Ай, молодец! На последних секундах вырывает победу Владимир Егоров. Поздравляем! Я не Красавец! сомневаюсь в том, что сейчас будет челлендж, но и там это было чисто, да, мы Да. видели и время, табло, да, заканчивалось, и, в общем-то, это, нет, не было там 5-5, ну, то есть, Да, время там... завершилось, да, он взял. Тут от безысходности в любом случае иранский тренер вынужден уже кинуть Ну, конечно, челлендж. ну, да. Да. Ну, скорее всего, со счетом 6-5 победу одержит Владимир Егоров. Мы прекрасно все видели. Да, балл. 1 балл показывает иранцу, да, я так понимаю. Да. Но за счет последнего, Да. двухбального качественного броска, ну, то есть приема, выигрывает Владимир. 5-5. Да, что я сделаю, да? Да. Ну, правильно. Молодец, порадовал Владимир, публику, да. порадовал нас всех. Но вообще. немного он Да, волокординчик да, заставил попереживать нас, это однозначно. Молодец, Да. Володя. Выходит в полуфинал турнира. Да. Аббас Гаджи уверенно выиграл. Выходит сейчас Ахмед Идрисов Да. на ковера. Аббас Гаджи в своем репертуаре поймал на мельницу и раскатал. Как и ожидалось, да. А мы Да. ждем Ариана Тютрина на центральном ковре. Выйдет он против своего, ну, из одной команды они выступают, да, Димчик Батамункуев. Ранее мы знали его как Тенчинова. Сейчас он Батамункуев, да. Да, сейчас на ковре Федор Постников и Ахмед Идрисов также выйдут. Можем... Ну нет, мне кажется, все-таки, да, мы посмотрим за схваткой Ариана Тютрина, нашего лидера, тоже в весе 57 килограммов. Очень впечатляюще он провел четверть, то есть схватку предыдущую, да, в 1/8.
где смог выиграть у финалиста чемпионата Азии. Причем выиграл достаточно уверенно, красиво. Много технических действий, много баллов разыграл, показал красивую борьбу. И сейчас против Димчика Батамункуева, которого он знает, ну не скажу с детства, но уже очень давно. По команде точно, да, в очень одной давно, сборной да. занимается. Ну они, конечно, и на чемпионате Беларуси всегда встречаются и встречались. Но их, как правило, выигрывал Ариан Тютрин. Ну, сейчас друг друга все равно знают соперники, и кто сейчас будет лучше готов, Да. кто лучше на схватку настроился, да, психологически тоже подошел Да, к этой схватке, тот и победит. Поэтому схватка, оба борца прям отлично себя показали Да, в квалификациях, согласен, вот, да. по пути к этому, к 1/4 финала, поэтому, думаю, будет хорошая борьба. И Батамункуев тоже очень хорошую схватку показал, да? Да, хорошо, он всех выиграл. Дважды выиграл, да, если не ошибаюсь. Тоже хорошо. Готов. Да, еще раз напомню, что все 3 ковра вы можете посмотреть в YouTube-канале CSP Триумф. Сейчас У вот нас- пересмотрел да. сетки. Батамункуев, он аж выиграл 3 раза. да. Это его аж 4-я встреча. А вот Да. Тютрин, он начал, получается, С 1/16. да, с 1/16. Это его 3-я встреча, а у Батамункуева уже 4-я. Да, очень хорошая готовность действительно показывает Димчик. Свисток. Да, свисток. Молодец тоже. Ариан Тютрин все это услышал, не стал даже защищаться. Так, ну activity time. Батамункуеву надо актив проявить или в течение 30 секунд, если не будет активного действия. Ариан Тютрин поведет в счете 1-0. Осталось 15 секунд. Поджимает вроде, активничает. Посмотрел в сторону, на табло, наверное, посмотрел, сколько осталось времени на activity time. Да, сейчас 1-0 будет счет, да? 1-0. Да. Но сейчас очень активно атакует Батамункуев. Пытается выйти в захват. Даже вот пытается провернуть в лампочку, да, но не получилось. Баллов не так Да. много, друзья, но на самом деле задан очень высокий темп. Да. Вот, просто один защищается, другой атакует, и прям видно даже вот заканчивается первый период, ну как интенсивно проборолись. Раз угол выше. 20 секунд остается Да, до и конца первого периода. И снова предупреждает, да? Устное предупреждение. Да. Ух Ой. ты! Вот свой Да. фирменный, опять же, проход пытался, да? да, прокинул Да, ручки с атакой, вверх, да. и И хорошо. вот, ножки. оно. Вот он В пошел. этот раз получилось. 4 балла, я Да. думаю, можно дать. Перетягивал на обратный, конечно, Да, но Батамункуев. Ну, здесь 4 балла есть. 5-0. Завершается первый период, там последняя секунда Да, была. на но- последних, вот это тоже такое, вроде последние секунды думаешь, да сейчас вот оттолкаемся и пойдем на перерыв. Но Это нет. последние секунды, это время больших мастеров всегда, Да. да. Мы знаем, что и Виктор Лебедев как много схваток выиграл именно на последних там 10-5 секундах. И многие борцы, с которыми ты разговариваешь, всегда говорят, что вот последние 10 секунд, они тянутся практически 1 минуту, говорят, да. Очень долго тянутся, когда ты выигрываешь, а когда, конечно, И проигрываешь, да. И расслабляться нельзя ни в коем случае до последней секунды, потому что вот немножко даже осталось секунд 5, и сделал хорошую атаку Тютрин. Я думаю, даже не был готов на последних секундах поймать. Опа. Да. И второй же период начался, как мы видим. 20 секунд прошло. Очень сейчас активно тоже начал схватку Батамункуев. Защищается Ариан.
неплохо проконтролировал ситуацию. Не просто это было, да. И что самое главное, заметил то, что в основном первый период даже атаковал Батамункуев, но одну атаку Ох ты, грамотную снова. сделал Ариан Тютрин и повел в счете. Да, видел, да, сейчас. Димчик Да, тоже опасный интересно момент. сейчас, да. Я и говорю, интересное атакует и атакует Батамункуев, но не получается. движение. Ну, неудобный, может быть, даже для него, да, соперник Да. Ариан. Они много раз встречались и вместе и тренируются, конечно. И, может быть, да, конечно, ему действительно сложно уже. Опять устное предупреждение, может быть, активити сейчас как раз и засчитает 30 секунд Ариану. Ну, пока вроде нет, да? Да, пока нет. Ну, пока На ушел. соседнем ковре, друзья, на О, ковре. проходит в ногу. Батамункуев. Так, Ариан пока защищается. Здесь нет пока баллов. Нету, но хорошо связал. Да, может сейчас, ну, скорее всего, будет свисток. Если, конечно, на обратный сейчас. Нет, не станет, наверное, да? Окси поднимает сейчас. Поднимает. Батамункуев-то. Защищается, придерживает ножки. Ох ты, и за спину обманул. можно было. Нет, защищается и Батамункуев. Интереснейшая Да, завязка, прям да. такая один, второй. И вот это, обратный да, тянет, вот это но- 2 балла точно есть. Да. И снова сейчас крестный захват может взять. И даже в опасное положение. Сейчас надо смотреть. Пытается, да. Скрестный через как-то и головой помогает. Да. А времени-то еще много, одна целая минута там есть. Нужно хоть столько раз провернуть. Так, Да, ну, с 5-2 рабочей счет. зоны вышли, да. 5-2 счет у нас. Нет, по-моему, там... А, да, Два с рабочей уже. зоны вышли, да. Мы просто не очень хорошо видим ковер, не чувствуем, поэтому, да, 5-2 и 40 секунд. Не, ну, схватка достойная. Небольшая информация. На ковре А победил Ахмед Идрисов, а на С Сергей Козырев. И вышли в полуфинал. Да. А у Причем нас... достаточно, да, Да. ожидаемые, в общем-то, да, и результаты. Не сказать, что ты меня удивил, Степан, Да. Но, тем не менее, надо зафиксировать Здесь 5-3, результаты. 20 секунд. Батамункуев, смотри, все время атакует с первого периода. Да, молодец, очень здорово подготовлен, прибавил действительно серьезно Батамункуев. Думаю, что, да, в ближайшее время Да, его можно защищается. ждать, да. Пытается все уже в захват, пытается рисковать, выталкивает за ковер. 1 балл есть, да. Ну и время заканчивается. 5-3 и время. Непростая совсем схватка для Ариана Тютрина, который выходит в полуфинал. 5-4 у нас. Весовая категория до 57 килограммов. Ариан проходит в полуфинал, где встретится В полуфинале сейчас с Начин... А нет, у нас Тютрин Да, развели. развели его и... У нас с этой стороны... Да, Копылов, да, по-моему? Петр. Да. Ну, нет, Ойгулан Иванов. Он же только что сейчас выиграл, да, у спортсмена из Тывы. Правильно я понимаю? Да, мы же Да. только что видели. Значит, Ойгулан Иванов, Ариан Тютрин за выход в финал будут Да, за встречаться. выход У в нас финал. у Якутии уже есть, в принципе, один финал, можно сказать. Неважно кто, да, но Выиграет кто-то все равно выйдет, да. уже будет. Ну и с нижней сетки Начин Мангуш, да. Так, следующая схватка Жаргал Дамдинов и Начин Мангуш. Ну, мы Да. успели. Но посмотрим. Жаргал Дамдинов, призер чемпионата России. Да, очень бросковый парень. Да, На и чемпионате России они, ну, такие схватки закатывал, тоже там прям за 10-15 баллов выходил. А бросок, какое-то время опять бросок вообще. А Начин Мангуш финалист, двукратный финалист чемпионатов России. Да, и призер чемпионата Европы. 2 сибирские республики, Тыва, Бурятия, за выход в финал весовой категории до 57 килограммов. Это мастера хорошие, да, очень. Да, Начин Монгуш также является
чемпионом Лиги Поддубного. Да. Вот, второй. А в первой Лиге Поддубного он уступил, второе место занял, уступил Азамату Тускаеву. Да, кстати, и осетинскому чемпион, бойцу. вернее, финалист чемпионата Европы. Да. А в финале выиграл, во втором финале выиграл он Рамиза Гамзатова. Рамиз Гамзатов, кстати, уверенно выиграл Азамата Тускаева на второй Лиге Поддубного. Поэтому... И Начин Мунгуш, кстати, в финале много баллов набрал у Рамиза Гамзатова. Тоже показал яркую, красивую борьбу, бросковую. Так, ну, Дамдинов тоже не подарок. Далеко не подарок, Да. я бы так сказал. Он тоже очень близок к лидерам. Уже, можно сказать, он Так, тоже... сразу. Ну да, небольшую травму сейчас. Да, в глаз, видимо, да? Получил Дамдинов. Но я скажу, что он один из сильнейших борцов в этом весе не только в России уже. Но если ты в России, то само собой же и в мире, да, тем более. Очень интересно мне вот реально узнать, кто сейчас выйдет победителем, да. Очень конкурентная, я думаю, Да. будет схватка. Да. Дамдинов. Так, ножку защищался хорошо, вытянул вроде. У Мангуша тоже очень своеобразная техника начина. Он тоже парень бросковый, с интересными приемами. Ну и как что присуще, да, тывинской школы борьбы, где у них любят бороться на поясах, да. Они умеют совершать амплитудные броски. Это у них уже в крови, можно сказать, да. Тувинцы, народ такой, да, умеют бороться красиво. И Начин Мангуш пока тоже. видите по нулям, конкурентная схватка, баллов нету. Ух ты, О, как хорошо развернулся, да, защищается, прям да, молодец. Дамдинов. Так, ну пассив даю, да, все-таки Начин Монгуш проявляет больше активов, больше действий. И сейчас Activity Time у нас висит на Дамдинове. 30 секунд у него сделать активное действие. Кстати, и министр спорта Тывы и Хакасии оба здесь в качестве почетных гостей. Ну и расскажу, что да, тренер и спортсмен Вольник, у них тоже министр спорта, что тоже показательно, да, у нас тоже самое. Леонид Николаевич Спиридонов, борец. Вольник тоже, призер чемпионата Азии, азиатских игр, чемпион Азии. Да, ну 30 секунд завершилось, и 1-0 Начин Монгуш повел в счете. Остается 40 секунд до конца первого периода. Вот. Хотя, ну, вот опять же, да, скажешь, что вот только 1 балл и только за счет предупреждения, но на самом деле здесь интрига такая висит в воздухе. Да. Да, Атака идет с двух сторон, Да. но каждый защищается, разворачивается, показывает красоту защиты. Да, именно здесь. Посмотрим во втором периоде. Там, Так. конечно, уже надо будет Дамдинову серьезно включаться в борьбу. Должен будет он показать весь свой арсенал, ну кое-что, по крайней мере. Да, и Начин Монгушу ни в коем случае нельзя расслабляться. 1 балл — это небольшой отрыв. И если Дамдинов во втором периоде начнет проявлять актив, то могут Activity Time повесить и на Начин Монгуша, и он будет вынужден в течение 30 секунд сделать активное действие. А у нас трибуны все заполняются и Ох, заполняются, да, мы оказывается, что-то да. прям со Степаном ушли прям с головой в борьбу. Да. Вот, схватки все жаркие, У все нас именитые спортсмены. Четыре полные, Да. 4 полных сектора, и можно, да, может быть, даже уже через край да, там пошло. Потому что и много журналистов тоже, само собой, и почетные гости. Да, и душа прям радуется, когда видишь такую атмосферу. Столько людей в республике любят спорт и любят вольную борьбу. Счет пока не изменен. Но Дамдинов сейчас точно будет работать активнее. Ему надо показывать свою активность, тогда и арбитры могут засчитать Начину Мангушу
уже 30 секунд на активную работу. Уже почти минуту отборолись первого периода. Остается 2 минуты. Да, конкурентная, равная схватка. Ни один соперник не хочет уступать. Вроде все время вяжут, но все равно вот красота борьбы присутствует именно в защите, как защищаются. Потому что все время уже на протяжении 5 минут. Снова Дамдинову, да, показывает? Да. Монгуш опять в атаке. Да, видите, как бывает, Дамдинов опять не проявил активно. Ух ты! Пошел, вытолкнул. Так, И балл балл есть, да. зарабатывает. Со 1-1. стойки есть балл. Самое главное, он прервал activity time, еще в последние секунды вырвал это. И счет становится 1-1 и уже в пользу Дамдинова. На нем висел activity time, он успел это сделать. Вот это да. Все переворачивается с ног на голову, скажем так, потому что сейчас уже в ведущей позиции Дамдинов, ему уже второй раз не будут засчитывать активити и так далее, да? Да, минуту 10 бороться, и Монгушу. теперь на Чин Монгушу надо предпринимать какие-то действия. Дамдинов очень хорошо защищается. И снова за вот спину что сразу. такое атака. Вот, Мастерство. да, ошибка одна, допустил одну ошибку, вот неподготовленная одна атака, и просто влетел в ножки, не подготовил этот прием, и сразу Начин Монгушов, опытный спортсмен, вот, лидер весовой категории 57 килограмм, сразу же не упустил этот момент и забрал 2 балла. И уже 45 секунд всего остается. Дамдинову надо сейчас уже показывать все, на что способен. Ну, я, честно говоря, не очень понял вот это его поведение. Да, просто ведет в счете и пошел в ножки, просто Но не надо было, подготовил. да, Ножки, ждать уже и атаки от его соперника, Да, на контратаках конечно. ловить, да? Ну, конечно, Балл, и тем более балл он... показывает Дамдинову, Да. да, вяжет, видимо, да, за пальцы и так далее. В общем, я думаю, В глаз справедливо. попал, Да. пальцы вяжет, ну, Да, да, чуть-чуть да. такая борьба. Неплохо, неплохо. Да. Хотя защищается отлично. 17-15 секунд еще есть. Есть еще время. Можно попробовать. Вытолкнул! Да. Да вышел же. Вышел, Заковян, да. вышел. Свисток был или не был? Не был. 2 балла берет. Монгуш. Да. Немного жаль, но Да, все-таки мы он сам себе подпортил немного все-таки, Мы с да? монитора Дамдинов? смотрим со Степановым. У нас было такое ощущение, что все-таки он вытолкнул за ковер, но судьям, конечно, видней с их позиции. Хорошая встреча, на одном дыхании прошла. Начин Монгуш выходит в полуфинал международного турнира в память Коркина Дмитрия Петровича. И встретиться с Рейнери, да, Артега, я так понимаю. Да, с Артегой. С кубинцем. Тоже будет интересная встреча. Это будет сегодня вечером Да. уже, друзья. Так что ждем. Ну вот это, да, вот очень красиво за спину прошел. 3 балла, которые, в общем-то, и решили исход дела. Это была хорошая схватка, но Дамдинов, конечно, своей попыткой прохода в ноги испортил себе, конечно. У Артеги еще будет да, кстати, схватка. с нашим, да, с но Харсалом он, Григорьевым в 1/4, Да. я так понимаю. еще да. он не вышел пока. Начин Монгуш уже вышел в полуфинал, а Артега еще поборется. Так, а на ковре Б это уже вторая схватка нашего Максима Толмачева. Да, против казахского спортсмена. Вот, международная схватка. Серик Бакытханов, его соперник. Но здесь круговая система, да? Да, Максим здесь Толмачев. 97, круговая система. Единственный вес из Один 10. раз он проиграл спортсмену из Беларуси, да? Да. Гуштыну. Да, сейчас Александр Гуштын выиграл, и сейчас надо выигрывать, чтобы идти дальше.
чтобы за третье место побороться. Согласен. А может и за второй, да. Или нет? Нет, за третье уже. Ну, в любом случае, сейчас у Максима ставки очень высоки. Второе поражение. И медаль, надежду на медали можно, наверное, ставить крест, да? Да. Летел я в самолете, вот, вместе с казахским спортсменом, рядышком сидели тоже на турнире Александра Медведя участвовал, он зашел в призы. Тоже ехал готовый, подготовленный. Ну, Александр Гуштын переиграл, более опытный спортсмен. Пока по нулям. Activity Time у нас у Толмачева. И Батетханов поведет в счете 1-0. Так, в ножку хорошо прошел, поднимает ножку. Надо погрузить, надо что-то делать. Взял ножку. Не получается. Хорошо защищается. Неплохо. Ух ты. Прихватил Да, ногу. Да, за берет 2 спиной балла. выходит, да. Максим 2-0 ведет. Да, и последняя минута первого периода. Максим Толмачев, как мы говорили, является выпускником училища Олимпийского резерва имени Романа Михайловича Дмитриева. Сейчас тренируется в Красноярске в Академии борьбы Дмитрия Георгиевича Мендиашвили. Здесь начал тренироваться ДЮСШ номер 3 города Якутска. Ну и завершается первый период. — 30 секунд на отдых спортсменам. Да, пошли на перерыв борцы. Пока лидирует, но расслабляться ни в коем случае нельзя. Хорошо так прям прошел в ножку. Приподнял, ну, казахский борец до конца защищался. Но... Привстал. Ну, добрал свои 2 балла. Сейчас преимущество самое главное не растерять. Сегодня мы уже наблюдали, набирали баллы спортсмены. И под конец схватки умудрялись их все растерять. Поэтому расслабляться нельзя до последней секунды. Надо бороться, навязывать свою борьбу. Центр ковра. Сейчас для обоих спортсменов очень принципиальная и важная встреча. Чтобы побороться за бронзовую медаль, надо выложиться. Да, и первая минута пока проходит без активных действий, да, но, конечно, Бакытханов работает, пытается он найти подходы свои, но Максим, ух ты, все-таки отдал ногу, вроде сам проходил, пытался. Как да? прошел. Забирает, да, Батетханов забирает, и уже преимущество за Батетхановым.
О чем я и говорил, ни в коем случае расслабляться нельзя, и надо бороться до последнего. Ну, еще впереди практически 2 минуты, минута 40, время есть отыграться. Так, кровь пошла. Да, рассечение, видимо, Да. да, небольшое. Сейчас восстанавливает медицинский штаб, восстанавливает спортсмена. Все. Так, прям на грани Толмачев был. Практически вытолкнул Батетханов его. Устоял. Ох, молодец. Прям под пяточку прошел. Ну, завалился, завалился. Надо вставать, пробовать вставать с этой ножкой. Да, встает, встает с ногой, встает. Молодец. Нет, Нет. все-таки 40 секунд. Ну и... Ну зачем сейчас? Может свисток подать? Последний. А, нет, нет, нет. Пытается, тут есть пытается. возможность. Поднимайся, Максим. Да. Вот. Нет, Да, не было. Накрывает он. 20 секунд. Да, А, и за разворачивается, есть. 4-2 показывает. Тогда Хотя бы 4-3. обратный провел. 4-3 должно, да. Балл должен дать обязательно. Да, на самом деле непонятная оценка была. Последние 2 балла спорный момент, чьи они были. Но даже если Батетханов тянул на обратный, сделал бросок, все равно 1 балл. Да, выход за спину. Да. Уже с положения партера выход за спину оценивается в 1 балл. Теперь переиграли 4 в пользу Красноярска. Ну, в общем, Да. я не очень сейчас Да. понимаю, что Надо происходит. собраться и решить. Да, сейчас, наверное, руководителю судейского коллегии или главному судье надо подойти посмотреть, повтор и так далее, да? Да, и чтоб решили. В принципе, Вот сейчас посмотрим мы с вами. Ну, здесь это только начало. Вот оно пошло. Ну, может быть, да, 2 или... В общем, посмотрим. И, ну, за спину в любом случае вот выходит Максим, да, и 1 балл здесь он должен быть. ну да, И го- судья показал 2 балла красному. А, челлендж проигран. И Максим ведет. 10 секунд остается. Да, 10 секунд. Толмачев выигрывает. Рискует, рискует. Ох, какой! Вот не было тут, да. Да, балла. не было. 1 ну, балл, прям может быть, да, забрал Бакырта. такие тяжи, такие сальтухи, да? Да, 5-2 в пользу Максима Толмачева. Продолжает он борьбу за медали. Да, вот параллельный зачет. Да, Толмачев Ну выигрывает. и все, у нас четвертьфиналы завершились. Я так понимаю, ждем мы полуфинальные схватки во всех весовых категориях. Да, проходить будут полуфинальные встречи на 2 коврах. Это ковер А и ковер Б. Нет, это вот последние схватки в 1/4 финала.
Видишь, Да, но полуфиналы Да. в основном всегда на двух Ну да, коврах. скорее всего, Посмотрим, так, как да. это будет. Ну, у нас все 10 весовых категорий, с одной стороны, да, и не знаю, ну, посмотрим, может быть, ты прав. Да, сейчас будет небольшой такой, да? Ну, потому что перерывчик. это уже, считай, ну, решающие схватки, борьба за Да. медали. Вышел в финал, ну, как минимум, ты Хотелось, серебряный медалист, да? да, хотелось бы в любом случае посмотреть. Как можно больше, да? Да, поэтому хотелось бы, чтобы на двух коврах это все было, и чтобы вы тоже смогли посмотреть больше встреч, больше схваток. Да, в принципе, я был прав. Вот у нас два ковра. Ковер А и ковер Б. И наши 10 встреч на одном ковре и 10 встреч на другом ковре. Да, и как мы с тобой выкрутимся из этой ситуации сейчас? Так, параллельно у нас выйдут Исраил Касумов, Анзор Закуев, Евгений Жирбаева мы посмотрим, потому что он идет к 5-й золотой медали Да. нашего турнира, поэтому на ковре, Пытается догнать он Виктора Рассадина на турнире. с ковра Б мы начнем наши полуфинальные схватки. Евгений Жирбаев против Арбака Сад, который прекрасно выиграл и у иранского борца, да, как мы слышали, 7-4. Да, Ну, и где-то так. мы пропустили еще у Евгения Жирбаева Да. одну встречу, поэтому надо реабилитироваться и включить его. Да, а потом выйдут Заурбек Сидаков и Тимур Бежоев на ковре А. Да. А с другой стороны Станислав Свинобоев, Курбан Шираев. Но мы, не знаю, я вот честно сказать, да, Касумов